Сейчас я за 30 секунд докажу вам, что камин в бане – это плохая идея. Многие хотят, чтобы топка банной печи выполняла роль камина в комнате отдыха. Звучит красиво, но на деле это ошибка. После парной нужно охлаждаться, а не снова греться. Пространство в 2 метрах от топки печи становится некомфортным для отдыха. Именно поэтому мы рекомендуем выводить топку печи в отдельное помещение, топочную, чтобы сохранить прохладу в гостиной для комфортного восстановления. Поделитесь этим видео с теми, кто планирует строить баню, чтобы их проект был продуман до мелочей.